Всем добрый вечер. Сегодня я спонтанно решила выйти в прямой эфир, потому что меня посетила такая мысль, что трансформация у нас происходит даже там, где совершенно не ожидаешь. Сегодня я ощутила такой результат на себе, да, как статусность. Сейчас я прохожу тренинг, который называется «Искусство влияния без слов». И сегодня было такое смешное задание, на первый взгляд, да, для меня. Нам тренер, имиджмейкер, психолог. Сегодня задала задание. Привет, Олечка. Присоединяйся к эфиру. Задала сегодня задание сделать прическу-ракушку, да, убрать волосы со лба, убрать с ушей, открыть шею. И даже не предложила нам походить в таком образе. Ну, я подумала, ну что это за задание такое какое-то непонятное, зачем это все, не нужно, хотя она объяснила, что так поднимает нашу статусность. То есть мы чувствовать себя должны были совершенно по-другому. Ну, я сделала прическу, отправила отчет, все как положено, да, и решила дальше так походить, потому что, ну, естественно, я ее залакировала, и уже не хотелось распускать волосы. И я так ходила целый день дома. И что я хочу сказать, что у меня есть большие зеркала дома, да, зеркальный огромный шкаф, и который я прохожу в гостиной. Вот, и я каждый раз приосанивалась, я смотрела, как я выгляжу, как я себя позиционирую. Когда мне кто-то звонил по телефону, я также приосанивалась, я разговаривала с позиции вот статусности, от своей экспертности, да. Да, жаль, Олечка, что ты не смогла. Я знаю, что у тебя короткая прическа. Скажи, тебе хоть хотелось тебе сделать такую ракушку? Как ты воодушевилась этими девочками, которые эту ракушку все-таки сделали? Вот. Я что хочу сказать, что иногда просто нужно, во-первых, довериться эксперту. Если вы хотите что-то достичь и пошли осознанно на тренинг, вы должны выполнять те задания, которые вам дают, даже если они вам кажутся очень странными и смешными. Потому что вы даже не можете представить, насколько это может вас изменить. Вот я тоже посмеялась над заданием, а вот сейчас решила выйти в эфир и рассказать, что не такое, что задание, это смешное. Я теперь предвкушаю, которые там будут дальше задания. Видимо, там еще и будет и про одежду, и то, что действительно наполняет нас как женщин, действительно делает нас красивее и интересней. Поэтому попробуйте вы завтра. Просто так, ради эксперимента. А сделайте-ка, если у вас длинные волосы, ракушку. Вот уберите, посмотрите, как реагируют на вас люди, и посмотрите, какая реакция у вас. Прислушайтесь к себе на целый день. И, возможно, для вас это станет инсайтом. И, возможно, вы себя почувствуете совершенно по-другому. Возможно, вам это состояние понравится. Потому что женщина должна быть в разных состояниях. Именно это нас, женщин, очень сильно наполняет. Потому что, мы должны быть ресурсными, чтобы делиться энергией со своим мужчиной, чтобы выполнять какие-то наши ежедневные обязанности и не уставать, чтобы нас хватило на то, чтобы пообщаться в ресурсном состоянии с нашими детьми. Поэтому попробуйте завтра, а если вам действительно это понравится, поделитесь этим со своими подписчиками. Почему нет? Выложите эту фотографию, ведь мы все живые люди, вы дальше, возможно, кому-то тоже откроете тайну женственности. А возможно, это просто принимайте сегодня от меня эстафету. Следуйте за мной. Я прошла сейчас до конца, мне осталось несколько дней «Человек-магнит», где я там просто выходила из своей зоны комфорта, расширяла свое сознание, и танцевала и китайский танец. Я и писала о том, какие мои сильные стороны. Я писала о том, чего я боюсь. Я осознавала, какие по фильмам, которые бы нам предлагались, осознавала, что жизнь-то она совершенно не такая, как мы иногда себе придумываем. Свои ограничения придумываем свои установки, действуем по этим установкам, действуем по своему сценарию. Поэтому
играйте и будьте счастливы. Обещаете?